Очень важен для нас. Оставайтесь на линии и ожидайте соединения с оператором. Ваш звонок очень важен для нас. Оставайтесь на линии и ожидайте соединения с оператором. Ваш звонок очень важен для нас. Оставайтесь на линии и ожидайте соединения с оператором. Ваш звонок очень важен для нас. Оставайтесь на линии и ожидайте соединения с оператором. Добрый вечер, колл-центр Ярослав, я вас слушаю. Добрый вечер, Ярослав. Хотел уточнить пропажу электроэнергии по улице Печерская, 2, села Чайки, во всем доме. Чайки? Села Чайки, Киево-Святошинский район, Печерская, 2. Это а многоквартирный дом? Да. Скажите квартиру, пожалуйста, еще. 229. подождите пожалуйста присмотрите информацию Как давно нет света уже у вас? Двадцать минут. Чайки. Село Чайки, улица Печерская, два, квартира двести двадцать девять. Света нет во всем доме и в доме номер шесть и в доме номер два. подождите пожалуйста сейчас я просто полчаса нету света, да, у вас? Ну, нету. Меня больше не интересует не настолько нету света, сколько в доме котельник, которая работает от электроэнергии. Сейчас минус 14 будет ночью. Я вас понимаю, это отключение высоковольтной линии у вас? Ну, я не Аварийная. знаю, что там отключено. я спрашиваю вас, что произошло? Отключение высоковольтной линии по указанию диспетчера Центральной энергетической системы Украины. А чего? Какое отключение? Причина в том, что идет перенапряжение высоковольтных линий. Так. Ну, то есть это по области всей происходит. Это по всей области происходит? Да. А это когда оно будет прийти... возобновлено, что диспетчер говорит? Ну, то есть ориентировочно на два часа отключает свет, чтобы снизить напряжение. То есть, если через Высоковольтная два часа, линия, да. ну, сейчас у нас стали котельные в доме, там семьи. А дело в том, что если если декан, не отключить не перегруженную высоковольтную линию, тогда то будут есть, последствия. Когда то дом окажется во льду, это будет интереснее? или как? Уважаемый потребитель, я так не сказал, то есть я так и не считаю. Дело то в том, это что обращаться без средиз... вечеров нет, я вам претензий никаких. К кому обращаться мне сейчас, чтобы тот, кто принял это разумное решение, чтобы оказалось 700 квартир без электроэнергии. Нам дает команду диспетчер Центральной энергетической системы Украины. В связи с отключением блока 3 в Запорожской атомной электростанции так. не хватает мощности. Так. Это ориентировочно где-то до 5 6 числа, может быть. Так. Я вас понял. Кто будет МЧС? Это аварийная ситуация. То есть эти отключения даже по всей Украине идут. А, я понял. МЧС кто будет на дом вызывать? Мне вызывать или диспетчер будет вызывать? Ну, диспетчер сейчас в Киеве. Ну, ну я понимаю, там в Киеве еще где-то идет отопление центральное на дом. У нас котельная работает. Нет, не в Киеве. Мы, мы Киев на Киев, Киеве оба на Нет, я просто объясняю, Киева что нашли. людям в домах в частных можно топить углем. В Киеве можно топить, топят их от электро, этих теплоэлектростанций. У нас дом 700 квартир обогревается от, от газовой котельни, которая работает от энергосети. Сейчас она отключена. На улице минус 14. Соответственно, температура сейчас в трубах. Трубы Какой у вас район, скажите, пожалуйста? Киево-Светошинск. Ну, диспетчеру нереально дозвониться, тем более Киево-Светошинск, там просто завал. Какие, у вас, уже пробуем какие есть рекомендации? Ориентировочный где-то через час должен у вас уже появиться свет. Не снизить напряжение. То есть, если не будет, перезвоните нам, будем уже действительно. Потом, возможно, поступит какая-то более точная Спасибо, информация. Вам. Спасибо. Спасибо. Спасибо мы все понимаем. Все. Алло. Привет.